Зачем это такие крылья? Ну как посвисти, как у тебя получается, как это у тебя получается, если тебе не подсунуться ртом к нему. Ну как ты их подсунуть? Ну неудобно, прямо упираешься. И в острые вот эти вот, не должно быть таких. Не должно быть. Ну-ка свистни. Ты лучше. О, это хороший. О, нормальный свисток. О, нормально. Вакханалия. А я свой уничтожил. Как всегда. Хотел двойной свист сделать. Палочкой туда тыкать, когда оно выходит. И эта палочка, как бы когда прошла сюда, она уперлась вот в эту грань. Но это все условно. Отдай. Да, подожди, еще надо обровнять вот эту кромочку. Ты еще смотри, что лишнее здесь глина. Ну куда ты ее строишь? Зад. Строй зад. Поэтому ты свой зад расширь. Звучит как это неплохая лекция. Ты сам себя выложишь, удалишь потом. Потому что все будут ржать. Можно что, удалить с интернета? Ага. Если администратор туда. Интернета? Да. Имени товарища Паниковского.